Харкова, я щасливий бачити вас тут. Я, мабуть, тут, тому що колись я любив лед Zeppelin, Юрай Хіп, Beatles, Rolling Стоунс. І зараз мені дуже приємно, я навіть не мріяв, що таке може статися. Я вітаю вільну, свободну болоть, яка не боїться. Ми тут. І тому Харків не бидла, град! Харків наш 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 не бидла, град, Харків наш не бидла, грати, хай нас пачують всі. Сейчас я перейду на научную тему уже на, на русском языке. Как лауреат генерального секретаря НАТО, не, не как уже диджей, а как ученый. Сегодня состоялась сессия НАТО, на, на которой были очень важные выступления, и обращает внимание на себя пресс-конференция министра иностранных дел Лаврова. Лавров сказал генеральному секретарю и другим членам стран НАТО, что он не понимает, почему... Генеральный секретарь высказывает озабоченность в связи с молодежи на, на Майдане в Киеве. Так вот, давайте мы и подумаем вместе с вами, куда нас зовут, в ту страну, в которой министр иностранных дел не понимает, что топтать молодежь нельзя, что нельзя препятствовать свободному вылеземлению во граждан или те страны, в которых это является преступлением. Вот наш выбор. Быть свободными или подбирать крохи со стола олигархов, обслуживать криминально-олигархические эти кланы, услуживать им, так сказать, и ждать, пока они там бросят какие-то объедки. Или мы свободные, вольные люди, которые мы можем позаботиться о самих себе. Я хочу сказать Лаврову, почему мы не хотим быть в этом таможенном союзе. Потому что то, то общество, которое у нас сейчас, оскорбляет наше человеческое достоинство. Еще когда я был аспирантом в Харьковском университете, я перечитал Маркса Ленина, и я написал статью, что в Советском Союзе был классовый фашизм. Сейчас у нас фашизм экономический, у нас нет свободы, у нас нет среднего класса, у нас нет даже возможности для волеизъявления. Поэтому, поэтому мы здесь, и поэтому пускай нас услышат. Мы не против России. Если бы в России была демократия, если бы в России мог, свободно человек высказать свое мнение, были бы реальные выборы. Если бы Россия развивалась, как все нормальные страны, если бы там не было нарушения свободы слова. Пришел Немцович, там, Немцов с командой поддержать Украину, да, то есть демок... российские демократы вместе с нами, и что же? Дали возможность нам быть возле посольства. Нет. Всех кинули в машину и повезли. Хотим мы такого государства или нет? Мы, мы свободные, вольные люди. Поэтому мы идем в Европу. И мы будем добиваться своего до тех пор, пока власти нас не услышат. Наши действия не насильственные. Мы не хотим крови. Мы хотим свободно выражать свое мнение. Мы учимся у Толстого и Ганди. Но пускай нас не провоцирует власть. Преступ, преступность провоцировала наш народ. Ведь это же надо было додуматься, так сказать, растоптать молодежь на глазах у, у, у всей Украины, и у всей Европы, у всего мира. И как только хватило совести у Лавров, сказать, что не понимает озабоченности генерального секретаря НАТО и стран НАТО с этим событием. Скажем, ганьба! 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 Альба. И мы будем здесь до тех пор, пока не услышат. Спасибо вам.